Всем большой привет, я рад приветствовать вас на своем канале. Друзья, сегодня хочу поделиться с вами очень простым рецептом шифоновых капкейков. Также этот рецепт можно использовать и для кексов. Ну и нам понадобится яйца, мука, кукурузный крахмал, сахар, лимонный сок, молоко, масло растительное без запаха и ванилин или любой другой ароматизатор. Тут уже по желанию. И, друзья, все ингредиенты должны быть комнатной температуры. Первым делом разделяем белки на желтки. Разделили, белки откладываем в сторону, будем работать с желтками. Ну и пока желтки тоже откладываем в сторону. Берем растительное масло и отправляем к нему молоко. Молоко любой жирности У меня тут идет 3,2. Далее ароматизатор. Все это тщательно перемешиваем. Теперь просеиваем муку к нашей жидкой части. И муку просеивайте обязательно, чтобы насыстить кислородом. Теперь это тщательно перемешиваем. Тут может образоваться комки, но ничего страшного. Следующим мы по одному добавляем желтки и все хорошо перемешиваем. Одну добавили, хорошо перемешали и так со всеми желтками. итоге у вас должно получиться вот такое вот однородное гладкое тесто, чем-то напоминающее на тесто для эклеров. Все, теперь будем работать белками. Белками я отправляю лимонный сок. Тут буквально чайная ложечка. И все будем взбивать. Сначала взбиваем белки до образования пены, и потом в три этапа добавляем сахарный песок. И где-то после каждого добавления перемешиваем минут, о, минут секунд 40. И так по этапам, пока весь сахар не добавится. Вот такая вот плотная консистенция получается у нас. В этот момент уже сахар полностью должен раствориться. И теперь добавляем крахмал крахмал получается делает устойчивым более нашу белковую часть тоже тут перемешиваем при помощи миксера такая вот консистенция должно получиться теперь соединяем берем сначала немного белковой части, чтобы облегчить нашу тестовую плотную часть. Тут не боимся, перемешиваем спокойно. Вот теперь все это объединяем. тут тоже, друзья, не боимся. Перемешиваем, конечно, не очень сильно долго, но тут тоже до полного объединения желтковой белковой части. В итоге у вас должно получиться вот такая вот идеальная однородная, гладкая тесто. Выпекать я буду вот в капсулу. Тут идет просто с усилением, без ламинации, без ничего. И выкладываю я при помощи ложечки для мороженого, Можете так заливать, можете при помощи кондитерского мешка, тут уже на ваше усмотрение. И тут, друзья, смотрите по наполнению, можете дополнить полностью, вот как я наполнил. Если не хотите, чтобы у вас прям высокие шапочки были, то можете чуть меньше по э... краев. И вот, друзья. В итоге вот такие вот у меня капкейки получились. Выпекал я при температуре 135-140 градусов 40 минут. Сильно высоко не надо, чтобы они у вас не сильно закоптились. Все, теперь оставляю полностью остывать. Вот видите, какие шапочки получаются гладкие, без трещин, без ничего. Про то, что я говорил, что если вы прям до края наполнять, у вас он получается вот такой чуть-чуть высоковатый, и он поднимается выше бортиков капсулу. Ну все, друзья, капкики мои полностью остыли. Еще раз покажу, какие они получаются. Видите, как гладкий вверх. Очень легко достается из капсул. У меня тут капсула идет с усилением, но без ламинации. И прекрасно все отходит, ничего не прилипает. И повторюсь, что этот рецепт вы можете использовать также для большого кекса, так сказать. Ну вот смотрите, да, какие получается. Какой воздушный. Получился невесомый, он, знаете, как губка получается, мягкий. Ну, и про кекс, что я говорил, что если хотите большой просто кекс испечь, просто все ингредиенты умножайте на 3 И сейчас посмотрим, какой разрез получается. Видите, друзья, какой мелкопористый, воздушный он получается рецепт идеальный и сами видели никаких разрыхляющих основ нету все это благодаря хорошо сбитым белкам вот еще раз посмотрите какие какой разрез какой капкейки получается ну и все друзья вот такой вот рецепт хотел с вами поделиться а чтобы не пропустить новое видео подписывайтесь на YouTube-канал, на канал Дзен. А я вам желаю хорошего дня и до новых встреч. Скоро увидимся. Всем пока.